18 октября на 4 сессии Совета Дергачевского района 8 созыва прошла тестирование системы электронного голосования «Демократ», разработанная в Харьковском национальном университете радиоэлектроники система голосования, что нам даст. Это мы будем видеть поименное голосование. То есть мы будем уже не от руки записывать, а будет все в электронном виде, все будет на сайте. По каждому вопросу теперь по мы будем видеть, и не только мы, наши избиратели, жители Дерачевского района будут видеть по каждому вопросу, кто как проголосовал, за, против. Ну, что оно нам даст? Первое, то, что мы выполняем закон Украины про поименное голосование, раз. И второе, мы сокращаем время на подсчеты голосов. Соответственно, мы будем быстрее, эффективнее проводить районные сессии. Сегодня знаковое событие для нашего университета. В Дергачевской районной раде вводится в эксплуатацию разработанная сотрудниками кафедры ТАПР факультета автоматики и компьютеризированных технологий автоматизированная система электронного голосования. Это маленький, но важный этап для информатизации нашего общества, для информатизации управленческой работы. Но мы надеемся, что это не последний наш продукт, мы надеемся, что мы сможем этот продукт предложить другим районам Харьковской области. И все это в конечном итоге будет содействовать информатизации, интеллектуализации нашей жизни. Учеными Университета радиоэлектроники были разработаны и программная, и аппаратная части системы электронного голосования. Разработчики постарались учесть все требования заказчика и сделали систему в максимально сжатые сроки тестирование и первое занятие для пользователей провели профессор кафедры Тапор Сергей Новоселов и ассистент той же кафедры Александр Донсков. Задача была максимально дешево это сделать эту систему, при этом удобной, поскольку это все-таки бюджетные средства, денег особых нет, и вот применяя наши знания, мы смогли сделать Некую систему, вот, которая используется и бесконтактные карточки голосования э, депутатов, и э, клавиши, если можно обратить внимание, что они все сенсорные. Сохраняется это вот э, на сервере, э, с базы данных. То есть есть возможность печати отчетов, э, потом публикации этого на сайте, э, любой информации. Система э, очень надежная, современная, и вот поэтому выиграли в принципе э, тендер по системе голосования, и вот мы сейчас реализуем и сегодня наконец-то будем ее запускать. Такие технологии электронного голосования позволяют ускорить процесс подсчета голосов и упростить голосование. Тестирование системы электронного голосования, разработанной в Нуре, прошло успешно. Система отличается простотой и доступностью. Она комфортна и понятна в использовании. И, как сказал научный руководитель проекта, временно исполняющий обязанности ректора Хнуре Эдуард Рубин, уже поступили первые звонки от новых потенциальных заказчиков. Я уверен, что у нас есть продолжение, потому что уже есть запросы из других городов и районов. Сегодня по закону положена электронная система голосования, так чтобы было видно, кто голосовал, какое поименное голосование, поэтому это необходимость. А то, что я вижу, вообще подсчеты происходят волненосно, посчитали, сразу все видно, то есть сокращается время работы совета. Система работает без перебоев, сколько мы вот сейчас были. И депутаты Районного Совета научились в течение 10 минут ей пользоваться.